Операция под кодовым названием. Операция. Кому она может быть выгодна? Вашу выгоду я понимаю. Ну, как обычно на Украине говорят, что это спецоперация. Что ты мелешь, алкаш? Очень много темных пятен и много нестыковок. Беда с этими алкашами. Я бы их в тюрьму сажал черти, ей-богу. По пять лет каждому. Строгого режима. Я хочу напомнить, что... Он мне кого-то напоминает. Это ж царёв. Прошло два года. А скажи нет! И ничего нет. А на пакет! Смотрите... Так. А то бишь, что повылазило? потом были многочисленные утечки. Вот. Здесь что-то не сходится, не сходится. Поэтому есть некие нестыковки. Есть? А хрен его знает. Но если допустить, что Владимир Зеленский перестанет быть президентом, по какой-то причине? Идите у сраку. Он вот вот здесь вот как раз вот есть некая. Да, Тогда что стоим, кого ждем? Давай вперед, навстречу судьбе. Да, я в общем-то долгое время помню. Памяти как у флешки. И все-таки, как Украина будет функционировать после 20 мая? была спросить. Самая большая проблема это разочарование. Пить меньше надо, нервы. И вот в этом самая большая проблема. Алко да Винчи. Разочарование, выгорание. Фух, а можем меньше пить а? А у тебя что случилось? Ну я ж бачу по глазам, что я шо рассказать. Я расскажу то, чего не показывают в новостях. А рассказать тебе сказку, я где то насрал в коляску. То, что невозможно увидеть и прочитать. Что, опять клещ укусил? Это настроение на Украине. Правильно, не на Украине, а в Украине. Послушайте, там... Где там? Ну, я обычно. А где обычно? Ну, как всегда. А тогда бы и сказала, что ты за... Это я в войне 2014 года. А что ты в сандалях на пенька набнулся? Но... Но главное, систематически. И каждый день. И сейчас меняется настроение. Меняем тему, давай, наловай. Ну, Страну накрывает безысходность. Ужасная ситуация сейчас. Нет просвета в будущем, но концовка еще не менее ужасная. Капсда. Да Та не ну там трохи инакше. Хотя тоже вариант, да. И в связи с этим очень важно сейчас. Раньше это было рано, а сейчас как раз вовремя. Mm -hmm. Ти що, вже лизнуло, метнуло чи краски нанюхалось? Причём смотрите, если бы тогда. Бо я не знала, що ти дурний, то подумала, що ти дурний. Потому що телевізор завжди проігрує холодильнику. Все проходить любов завжди, коли на сухую заходить їда. На. Що ще на менше. Що? Я казав Вітька антибіотик шо, здувся?